Мне кажется, оно на уровне, но оно абсолютно не раскрученное. Ну, то есть у нас есть много хорошего искусства, ну, как бы, но его, оно есть как бы в Украине, оно есть в каких-то там, показывалось в каких-то там хороших музеях, галереях Европы, чуть-чуть. Но оно, его совершенно нет на рынке. Это разные вещи. Просто, ну нас не существует на этой орбите, потому что чтобы мы там появились, кто-то должен этого захотеть и вложить свои деньги, повести вот как Зенка захотел, и вложил кучу денег и показал украинское искусство в, в этом в Людвиг музее. Ну то есть и тогда о нем ну хоть чуть-чуть заговорили. Но это стоило, я не знаю сколько. Ну, короче, ну просто что, продвигать искусство. То есть его должны продвигать. Продвигается, но э, с помощью ну, каких-то желающих. То есть, ну вот, например, там Лада, Я, Никита, работаем с иностранными галереями. Они нас показывают. У нас, в принципе, у Лады, по-моему, эксклюзив даже с Берлинской, ну, вернее, даже не Берлинская, а немецкая галерея. То есть, э, то есть, в принципе, художники есть. Иногда какие-то художники тоже путешествуют. Там. Но я за всеми не слежу. Но в открытой группе была хорошая выставка там в Белостоке. То есть, это, ну, как бы в музеях там у Никиты проходят выставки. То есть, ну, как бы, процесс идет, но. А если ну это единичные случаи, потому что они многие очень необразуют, ну как бы еще э, не хотят суперсовременное. Они хотят криволапа и считают, что это современное искусство. Понимаешь, не... ну да, это хорошая да, картинка, но как бы с этим ты на базель не пойдешь. Ну и в музей тоже на выставку не пойдешь. А коллекционеры они еще не на том уровне, чтобы покупать видео, покупать там фото. Не, ну может уже покупают, но какое-то концептуальные какие-то вещи, инсталляцию там. Ну то есть этого вообще в Украине нет. У нас он только начали платить гонорары за выставки единичные институции, типа вот Арсенал, по-моему, там заплатил. А раньше до этого даже гонорары художникам не платили, но... То есть, а как художник должен выживать? Он должен идти, работать, зарабатывать деньги, а потом свободно от этого времени предаваться творению, творчеству. Ну, то есть, это же, ну, это тяжело, и как он может быть тогда, ну, как бы... Очень помогает, когда кто-то тебе дает на продакшн, кто-то тебе там место для выставки или для работы обеспечивает. Это очень важно для развития, потому что можно, ну, как бы... Ну, вот у меня очень много идей, вот у меня сейчас нереализованная идея с 2014 года, я уже обращаюсь ко всем. Очень тяжело, но там свя... она тоже непростая, это связано там с пересечением границ, но я ее не могу реализовать самотужки. Причем, что я часто очень плачу сама за свой продакшн. Для меня это не новость, это нормально. Ну, как бы. А если бы кто-то помогал, то я бы уже реализовала там пять идей вперед. Понимаешь? Ну и так любой. Так я еще могу что-то реализовывать, и довольно таки, что у меня даже нет свободного времени. А есть же люди, которые просто сидят и не могут. Ну, должны быть какие-то программы здесь, непосредственно в стране, которые поддерживают ну, какие-то начинания или даже не начинания, а развития, ну, вот просто вот, какая-то бы стипендия на два года какому-то художнику, чтобы хотя бы ему хватало на банальную аренду мастерской и какое то минимальное там продакшн, чтобы он не ходил на работу, не искал какие-то подзаработки. Это уже могло бы поддержать, потому что вот я очень люблю эту историю, что вот как-то я приходила в польскую галерею, вот сейчас она забыла известная, Фокзаль, Фокзаль, да. Э, она была на Базеле, кстати. У них все художники, вот те, которые как бы после э, вот этой незалежной Польши, как бы прославили ее на мировой арене. И когда открываешь каталог этого художника, там просто ты читаешь, там стипендия президента, стипендия там города, стипендия того, сего, сего. И ты понимаешь, что чувак 10 лет сидел на стипендиях, конечно, он развился. Ну, потому что он талантливый человек, ему дали возможность развиться, и теперь его э -э, вывозят и как бы презентуют страну его работами. Это круто. И как бы не в деньгах дело, а дело в системе. А так, когда все сидят в мастерской, там еле-еле концы с концами сводят и ждут, пока их там арсенал или Пинчук позовет и даст 300 баксов на продакшн. Ну как бы вот так потому и так. Так а что, ничего не делать? Я вот категорически против вот этого. Что раз у нас война, так давайте, блин, будем ничего не делать. Потому что не, ну... То есть я считаю, что мы как раз должны максимально делать, потому что мы имеем эту возможность, и неизвестно, как долго мы будем ее иметь в нашей ситуации, что это все может накрыться медным тазиком просто за один день. Поэтому мы должны максимально сейчас делать то, что мы делаем. То есть если художник не работает с политической тематикой, а рисует бабочек, пусть рисует бабочек, пока он может это делать там, или, ну, а те, кто работают, ну, как бы, с социальными вопросами, пусть работают с социальными вопросами. То есть пока есть возможность, надо искать, э, ну, как бы, способы творить и выражаться, и, э, как бы, и разные темы. На самом деле, в Шишаках, когда первый раз мы туда приехали, и тогда первый вообще был фестиваль, а там же ситуация в том, что там очень много русских дачников проживает, и они инициировали этот фестиваль, а мы со своей стороны поддержали. И первый как раз был очень политичная выставка была. Там было очень много как бы работ. И там эти вот ребята, они, они ж, если не, ну это же не то, что если у тебя русский паспорт, то ты из-за Путина. Они все очень критично относятся к этой ситуации. Какие-то перестали в Крым ездить принципиально. То есть... Какие-то изменили вообще свое ну, мировоззрение после этого, знаешь. То есть это же не значит, что русский паспорт – это клеймо на лбу. В первой выставке, в которой я участвовала в Майами, ее название было «Русский формализм сегодня». Я в ней принимала участие, и вообще не думала, что это как бы, что я являюсь украинским формалистом. Я тогда в тот момент работала с российской галереей. И то есть в 2006-м. Вот. Сейчас это невозможно. Ну, то есть ввиду того, что происходит, это само собой невозможно. Вот. Просто я говорю, что ситуация изменяется. Тогда ты даже об этом не думал. Это было нормально, мы постоянно все ездили друг к другу в гости. Мы делали здесь русских выставки, они делали наши выставки там. И этих выставок было большое количество. Мы ездили туда смотреть музеи, потому что у нас тут хило всегда было по сравнению с Москвой. Это было ближайшее, куда легко, и что языкового барьера нету, ты легко приезжаешь, народу куча, традиция другая совсем, ну, более концептуальная у художников, и, ну, в отличие от нашего такого в, в тот момент, да более такого экспрессивного и, и пластичного вот а сейчас ну есть проблемы ну то есть я не могу выставляться в... я не могу работать с теми фондами с которыми я работала не могу выставляться в государственных институциях в которых <со> я, <со> я выставлялась <со> не, не хочу ну я не могу сказать что я скучаю мне не хватает очень чем заняться вполне себе Зараз ми їдемо в зону розмежувань в Донецьку область, завтра вже робити велопарковку, встановлювати сугроб. <laughs> Потому, что, теж, державні кошти мали діти в березні, а дійшли в жовтні. А треба до кінця року здати. І вот ось так з вот державою працюєш. Вмісто того, щоб приїхати. Ну, у мене було свободне час весною. якраз воно було забронірована під стройку. В итоге я должна вот сейчас, вот два дня как вернулась, должна сразу ехать туда, потому что, ну вот так вот. И вот так вот оно всегда, как только связываешься с какими-то государствами, а будто бюрократия, оно все, или оно все приходит совсем не в срок и, и так далее. Вот. Тогда начну с истории, как я вообще <laughs> бывала в Майами. На самом деле первый раз в Майами я попала в 2006 году, а потом еще раз в 2009. То есть я нигде была, в Америке не была, только в Майами. И по словам местных жителей, Майами это не Америка, потому что там ты действительно видишь... А, ну, как бы такую роскошную жизнь, такую американскую мечту, когда ты вызываешь Uber, а приезжает Тесла. Знаешь, ну вот это нам так был, был большой сюрприз. Ну то есть, ну то, что здесь вообще и близко не может быть. То есть, э, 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 насчет события. То есть Арт уже проходит там лет 16. То есть это э, огромная арт-ярмарка, как бы самая престижная в мире, которая родом из Швейцарии. Сейчас там построили новый конвеншн-центр, офигительное современное здание под это дело. В нем участвует 280 галерей. Параллельно с арт-базелем происходит еще несколько арт-ярмарок. Это Пульс, в котором принимали участие мы, Untitled, это вот две ярмарки, которые, ну вот, где ты не можешь купью квадратные метры выставить все, что ты хочешь. То есть там есть определенный кураторский отбор, который выбирает проекты. То есть, чтобы податься на нее, ты там подаешь заявку, ее рассматривают кураторы, и или берут, или не берут. В общем, значит, ну, нас взяли. А, вот остальные есть еще несколько ярмарок это как скопу как надо и эти ярмарки уже ну хотя надо это тоже это не newдилер association как-то так расшифрется вот это тоже интересная ярмарка потому что там но профитное пространство как бы выставляются и Вот. А есть такие вот коммерческие, типа Арт Майами, Скоп, которые, ну, в принципе, там довольно легко попасть, просто надо ä, заплатить деньги за аренду квадратных метров. Вот. Значит, ну и какая публика? Конечно, публика на «Пульсе» очень сильно отличалась от публики на «Базеле». Так как я, ну, то есть мой проект, это был проект «Перформанс», это сайт-специфик проект «Маркет», который только на арт-ярмарках показывается, ну, потому что он говорит про рыночную э, систему, про искусство на рынке и про вообще рыночные отношения в целом. В общем, поэтому, ну как бы, а я в, в роли продавца, то есть переодетая, я как бы должна присутствовать на стенде а, кругло. Ну вот, сколько выставка открыта, столько я там и должна быть. Поэтому я посмотрела, к сожалению, мало, но на базе ли, я все-таки сбегала, ну и как бы посмотрела, как это выглядит. То есть, ну да. Очень богато все выглядит, значит, искусство дорогущее, соответствующая публика, народу очень много, съезжаются со всей Америки, из Европы. Галереи тоже, ну там самые крупнейшие представлены, там, ну, которым по 25, по 28 лет. В частности, вот, ну, стенды там от 100 тысяч начинаются цена стенда. Ну то есть и вот как бы вот то, что мы там проговаривали вместе с Максимом, ну, что вот у Волошин Гэллери есть стремление попасть на базе, но тут встречный вопрос, какого украинского художника ты можешь продать, чтобы отбить этот стенд? То есть у нас даже цены не на том уровне, не говоря уже, ну, то есть, ну, окей, ну, Михайлова, наверное, да? Ну, кого еще? Ну, то есть, ну, по 20 тысяч, если там продавать, то, что для нашего украинского художника это вроде как ок. Ты все равно будешь очень долго продать. А то, что творилось, ну вот я же еще работаю с галереей Кантино. Я заходила к ним на стенд. Они продают там классику, там пистолет, Бурен, потом Капур. Ну то есть вот такие дорогие вещи. И у них каждый день вечером после семьи, когда закрывается выставка, перемонтаж экспозиции. Потому что какие-то работы купили стены дорогие, надо срочно вешать что-то новое и на следующий день. И девочки, которые там работают, они говорят, мы уходим отсюда в час ночи, приходим в 7 утра. Ну то, есть, ну, то есть на износ. Все работают на износ. Транспортная компания, вот нам отписались транспортики, у нас там часть работы нужно было отправить там, в Юту, часть еще куда-то. И нам транспортировщики, серьезная компания, с которыми Юлия и Максим работали уже довольно давно, они нам ответили на пятый день, потому что у них загрузка за предоплаты еще там, за полгода вперед, потому что, ну, представь, если 6 ярмарок на одной территории, причем что если в нашем пульсе участвовало 70 галерей, в главном арт-базеле 280. То есть, ну, какое-то количество, какой-то оборот, ну, это просто, ну, вот, именно ты видишь ну, вот обороты вот эти сумасшедшие, да. Ну, понятно, что от это в основном вторичный рынок, это уже художники классики. Ну, есть, конечно, царя, но это тех, кого ты мог купить раньше, и сейчас ты можешь продать подороже. То есть, что касается нашего стенда, значит, э, публика, ну, как бы первый день это было превью, профессионал превью, э, и, значит, публика очень живая, ну, при этом или там соседние от нас это было кафе, где там было как бы коктейли и всякое такое. Веселая публика очень живо все рассматривала, задавала миллион вопросов, делала много комплиментов. Но у нас был шок. У нас вообще ничего не купили. У нас купили два квадратика вот таких каменных конопушки по 30 долларов, которые 30 грамм весили. Мы такие в шоке. Думаю, боже, ну что же вы хвалите тогда? Ну как же это так, если ну, не покупает никто? Вот. А потом на второй день уже при, ну, как бы люди ходили, уже было немножко меньше народу, потому что тут постоянно ты всем все рассказывал, ты показывал. Там, ну, как бы водил у нас уже Кроме маркета, там еще была документация проекта, были еще... Я сделала серию каталогов своих, вот они тоже будут в Киеве показаны на нашем автопате. В общем, так как всегда в галереях, на ярмарках, на столах лежат каталоги художника. И мы сделали из кафеля такие толстые, такие серьезные каталоги с классным дизайном. Один там был посвящен маркету, другой просто Жанна Кадырова воркс, третий там еще что-то. в общем, они выглядели настолько натурально, что люди даже не понимали, что это объект, и ты пока не дашь им этот кирпич в руки, пока они там не, они не начнут пытаться его открыть, ну как бы Ну тоже это была работа ну, как, с этим местом, с ситуацией. И в принципе это то, что мне последние там, пару лет максимально интересно в моем творчестве, в моем каком-то выставочной деятельности. То есть я стараюсь находить какие-то места где можно повзаимодействовать с окружающим контекстом. Вот. Ну и потом на, следующий день уже было все поспокойнее, был уже такой нормальный ритм, ходило много как бы, коллекционеров и в принципе начали нормально уже покупать, то есть мы ну, кое-что продали, я, к сожалению, еще точные суммы не знаю, Максим с Юлей вернутся, все подобьем, подсчитаем. Что касается, очень важно вот эта вот клиентская база, которая по ходу ну вот, с появлением галереи, ну вот везде, появляются уже знакомые с теми. Там ты виделся в Вене, тут ты видишься с ними там, в Нью-Йорке. И это как бы уже выстраиваются какие-то отношения, доверия. То есть для для галереи вот важно еще тоже ну вот, нарабатывать вот эту клиентскую базу за границей, потому что ну, на ярмарке же ходят не только коллекционеры, там ходят и кураторы, и художники. И в принципе, ну, как бы у меня много было интересных общений по делу, скажем так, не просто ой какая штучка, именно про суть проекта. То есть очень внимательная публика подготовлена. Но, тем не менее, вот последний день на которые мы очень рассчитывали. Мы даже делали там сейл, ну, как по всем маркетинговым технологиям, там сейл на определенные проекты. Там Black Sunday мы написали и пытались это все реализовать, но публика была совершенно другая. Было очень много вот просто зевак или людей, которые хотят там какое-то традиционное, традиционное на диван. И они вообще не воспринимали эти объекты как арт. Так как из банана уже довольно много сделано сувениров, ну, знаешь, э, э, со времен Энди и до сейчас. То есть это уже такой заюзанный как бы э, ну, символ, не знаю, ну или вообще просто. Э, и что они даже не могут понять, что как э, банан может стоить 500 баксов. И я уже до того дошла, что я положила настоящие бананы на стенд и говорю, а вот эти дешевле. Ну, чтобы не понимали, что это не банан, это арт-объект, его кушать не надо, он не портится. Он, как бы. Ну, а когда уже дали нам приз, это был большой бонус, там не столько денежное вознаграждение, сколько внимание, то, что впервые галерея на арт-ярмарке, и, и сразу же... Ну, как вообще Украина впервые была там представлена, и сразу как бы украинскую галерею отметили украинского художника. Так что мы очень рады. Еще до начала ярмарки нам поставил Перес Арт Музей. Это такой музей, известный в Майами. Там сейчас прекрасная выставка крестов проходит. Он отметил наш бокс, ну, такой маленький своим маркером, стикером, ну, это что значит, что выбор музея, как бы, и их там было, по-моему, штуки три, отмеченных музеем на, наш, ну, на нашей ярмарке, то есть уже нас, ну, ну, в общем, то есть все прошло хорошо, я очень рада, но, конечно, это, да, это другой мир такой, как бы, и как бы работы очень много, чтобы как-то хоть подтянуться чуть-чуть, ну, я очень рада за а то, что у Волошин Гэллери есть амбиции покорять мир, это очень приятно, что они как бы не боятся расходов, смело идут на какие-то шаги, потому что это действительно отбить стенд в этой ситуации. Ну, у нас же один грамм, один доллар, ну как, довольно тяжело. Но это не важно. Все-таки сейчас о, о нас там, ну, везде говорят. То есть, все-таки нас заметила профессиональная жюри, и это классно. Ну, все равно, понимаешь, даже вот если бы мне предложили, что вот мы зарабатываем так, что и они выходят в плюс, и я там выхожу в супер плюс, но не получаем приз, я бы выбрала приз, и я думаю, они бы выбрали приз, хотя они могут сказать, нет, блин. Потому что, ну, такую рекламу ты не купишь. Там, знаешь, у нас британская, мне на следующий день сразу из Вены кураторы поздравляют, знаешь. Это, ну, меня лично в профессиональном смысле всегда больше интересует какой-то, ну, как это, символический успех, ну, вот то, что какой-то, чем материальный, чем денежный. Потому что я художник, мне важна оценка там художественного сообщества профессионального. А в данном случае это высокая оценка. Вот, а для галереи как коммерческой структуры ей, конечно же, важна финансовая часть, поэтому как бы я-то довольна. Ну, галерея, я думаю, тоже не в обиде. Вот, хотя у нас у всех подготовка была три месяца, очень жесткая, очень сложная. Я там сделала серию новых объектов абсолютно, кое-что вообще то, что не делала. И то есть все в последний момент, потому что мысли идут, сосредоточившись на проекте, и ты придумаешь, придумаешь, придумаешь. Времени остается все меньше. Мы часть отправили 19 числа, часть объектов, а потом еще часть везли в чемоданах. И мой чемодан весил 38 килограмм. Его надо было на месте распаковывать, потому что даже с перевесом это должно быть 32. А у меня сразу, выходя из такси, я его дернула, у меня оторвалась ручка. То есть, ну, как бы все было, ну, вот так, на грани. Максим, потому что тебе упакованным как с ручной кладью, вот так вот ходил на пересадках в самолете. Ну, то есть, ну а так как мы все, ну знаешь, напихали этих объектов всем в чемоданы, то есть мы привезли еще довольно большое количество, э, которое я произвела в период между ну, уже отправившимися работами и нашим отлетом. То есть все было до последнего. Работа была до последнего, был стресс. В галерее тоже там ну, как бы много было э, ну, каких-то вложено усилий. Но я думаю, что результат, он, в принципе, всех устраивает. И надеемся, что вот когда работы доедут в Киев, еще кто-то захочет себе кусочек Майамского перформанса, скажем так, и через галерею может что-то купить. Вот, так что...